Валентина Мельникова. С днем рождения, Наталью Бурман. Было бы лучше, если бы фото, на котором она и ее король. Вот бы пара была на зависть. Красоты такой свет не видывал со времен онных. Но не видим ее в паре. А зато мы читаем стихи о прекрасных и гордых, в любви и пламенных. Пишет так Наталья, что сразит наповал прямо под дых. Поразит, доведет до слез. Так красиво, так чисто и трепетно. Плачу я, и такого чувства хочу. Но пример мне б вживую, Наталья, фото дай, не стихи. В паре вы, королева Наталья и ее король, так красивы и так легки, и глаза в глаза, голубки, глубоки. Читала автор.